iPad A2696, получается, у него в кнопку, как потом выяснилось, попал клей. Какой-то прям что-то типа суперклей, ну что-то прям очень жесткое. У него кнопка залипла, телефон планшет велся в DFU режим, ну, комбинацию все включил. Получается, естественно, пользоваться невозможно. Вызвали выездника какого-то, он им там продул, вроде как заработало, и потом через день опять отвалилось. Отдали уже нам, я полностью снял кнопку, вычистил все, отцарапал этот клей. Сейчас включим, проверим, что как, и будем собирать его. А сколько стоит такой ремонт? 2000 рублей, так как ремонт особо-то и не сложный.